Дым костра и запах свежего мяса на дровах разносятся на всю округу. У каждого в руках небольшая кастрюля, а в душе благодарность. Закир Джалилов в этом заторе стоит 5-й день. Мужчина занимается международными перевозками и везет алюминий из Таджикистана в Турцию. Обычно дорога занимала около 10 дней, но на этот раз в этот график он не уложится. Мясо пробовали? Да, вчера пробовали, хорошо готовить, спасибо. Я доволен. Аллах вас побольше сделает. А ты сам впервые в Ингушетии или был еще? Не, я проезжаю, но здесь никогда не остановился. Риск есть это мой здесь, доля, оказывается, есть. Вам все хорошего, все наилучшего. Дай Бог вам, Аллах, хороших сыновей, детей побольше. Тот день я удивился с одним разговором здесь. Побольше старший был. Это хизмат делает парень маленький. Он нас не знает, мы кто. Спрашивает, дядя, они кто, дядя? Он что сказал? Они мусульмане, наши братья. Мы, спасибо вам большое. Пускай. Сам давай. Не, отдал. Бульон спасибо. Бульон, давай возьмем. О том, как дальнобойщиков, застрявших на ингушской земле, встречают местные жители и власти, водители знали по рассказам коллег. В прошлом году, тоже в марте, здесь стояли несколько сотен большегрузов. Как и тогда, сегодня гостей угощают, снабжают водой, на своем транспорте возят в магазины. Аллах нас видел, как у нас кормили, как у нас, посмотрите, народу. Вот мы на дороге стоим без проблем. Они все дают вода, супчик, что хотите, они без проблем у нас дают. Слава Богу, все такие народ. Спасибо за это народа, мусульмане все помочь у нас на дорогу, не голодные стоим. За этот день пункты горячего питания для дальнобойщиков организовали в 3 точках. Всего в таких больших кастрюлях сварили около 150 килограммов мяса. Раздали более 100 буханок хлеба. Это не разовое. Мы уже данное мероприятие проводим сегодня 2-й раз. И в дальнейшем периодически будем проводить. На вынужденной стоянке в Ингушетии 226 грузовых машин и 363 водителя. Длинная пробка из больших грузов растянулась почти на 10 километров, начиная от Карабулака и заканчивая Газиюртом. Временное скопление машин связано с закрытием таможенного пункта Верхний Ларс, который водители должны проехать по пути в Турцию. Сколько точно простоят фуры, пока непонятно. Все будет зависеть от погоды. Муслим Ганиев, Асхаб Билакиев, Новости 24.